Нет, я вам на месте даже не сомневалась. Это жалко, понимаешь, ну такие огромные деньги. И за что? За то, что малолетние девчонки перед камерой разделись. Ты представляешь, вот додумались, а? Галь, ну теперь поздно переживать. Я тебя понимаю, очень тебе сочувствую. Но лучше отдай ты эти деньги и забудь эту историю, как страшный сон. А мошенники эти потом безнаказанными, да, останутся?